Ми повертаємося в ефір і у нас в гостях голова студентського парламенту Національної медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця Петро Зуруцький. Петро, привітатись. Да, добрий день, дякую, що запросили. Раді тебе бачити в нашій студії. І давай зразу так для тих малочисленних наших студентів, які тебе ще не знають, трошки про себе коротенько. Якщо ніхто не проти, я буду на русском. Так, Мені, мені так удобніше, мене так воспитували. Меня зовут Петр, фамилия Сгурский, студент третьего курса ФПО ЗСУ. Поступил в наш университет в 2012 году. Ну, сейчас готовлюсь к року. Ну, хорошо учусь достаточно и занимаюсь социальной работой, научной. Раньше занимался, сейчас, к сожалению, не сильно. Но ну, увлекаюсь медициной, в основном хирургией. Ну, в общем-то, все. Так, как уже было сказано, вы на ты студенческого парламента. Что взагалі под собой представляет студенческий парламент? Какой напрямок работы этот орган? Студенческий парламент – это орган студенческого самоуправления, который в первую очередь направлен на защиту прав студентов. Второстепенная задача – это уже какая-то развлекательная работа, на то, чтобы опять-таки на то, чтобы улучшать жизнь студентов, как и в общежитии, чтобы и учеба тоже их не улучшалась. Ну, в общем-то, это такие самые важные функции наши. Про структуру здравоохранения. Структура на самом деле очень простая. Есть 8 студенческих советов, которые возглавляют структеканы. В эти советы входят старосты курсов и студенты, которые активисты. Ну, то есть, которым интересно заниматься самоуправлением на их факультете. Это что касается студентов. Также у нас есть, получается, 6, 7 отделов, которые уже там разбиты по направлениям. Это информационный отдел, это видео громадских ну, мероприятий, ну, або культмасс. это социально-побутовый, спортивный, научно-науковый, еще. У нас есть служба безопасности, мы его и из-за внешних детских. Всем видели. И уже студенты, которые они выбирают направление, которым более интересно заниматься, уже приходят туда, обращаются к главе этого отдела, и он уже их направляет, говорит, там, какие мероприятия у нас планируются, может быть, какие-то у них есть идеи, как что сделать лучше. Мы их выслушаем и исполняем. Ну, до суд парламенту может вступить будь-який студент? Конечно, да. Ну, ну, то есть... Тобто немає никаких критерий, по которым выбираются студенты до студентского парламента? Абсолютно. То есть, получается так. Раньше, когда у нас было старое положение, не было прописано, кто является членом студенческого парламента. И было написано студенты-активисты. Ну, то есть ни количество, ни какие критерии. Сейчас мы сделали так, что есть студенческий совет, и есть вот эти отделы. Они получаются равноправны. Студент может прийти или на студенческий совет и сказать, я хочу вступить в студенческий совет, и, соответственно, потом в парламент. Или же прийти в отдел и сказать, мне интересно, например, организовывать вечеринки или какие-то концерты, и таким образом пройдется тут парламент. И мы решили, что нам надо количество студентов, какой-то кворум, чтобы ну, от чего-то можно было считать. Ну, например, студенческий параметр – это 120 человек. То есть, например, 7, ну, 70 из них – это получается вот со студрат, и 70 из них – это вот с Но чтобы не ограничивать это число людьми, которые, например, уже чем-то занимаются, и мы, ну, мы могли бы принимать большее количество студентов. То есть, поэтому, например, студрата, вмещают в себя 20 человек, 10 из них они сами между собой выбирают, входят уже в студенческий парламент. То есть они как бы среди своего коллектива маленького, то же самое и отдел, он в своем маленьком коллективе выбирает, ну, анонимно, конечно, тайным голосованием 10 студентов, которые будут входить в студенческий парламент и уже имеют право голоса, и они будут ну, голосовать и принимать решения. Ну, вот так вот мы пишем поступить. Ты бы мог объяснить для так студентов, какая разница между суд парламентом и профкомом, например, профспекуковых студентов? Какая разница между uh, вами? И тот, и тот являются органом студенческого самоуправления. Суценила. Да, так, все правильно. Но честно говоря, возможно, я буду не до конца уверен и прав, потому что я как бы вообще свою деятельность начинал с студенческого научного общества и потом уже пришел в студ парламент с работой Профкомы я не до конца знаком. Вот я ну, знаю, наверное, то, что и все студенты, то, что они занимаются э, там, оздоровлением, они тоже защищают, защищают социальных э, ну, студентов, сирот и так далее, и помогают им. Я также знаю, что у них есть э, отделы, но их меньше, насколько я знаю, чем у нас. Но вот они за занимаются все-таки социальным э, обеспечением. Мы этим не занимаемся. Ну, вообще они как бы похожи между собой. Это сто процентов. И ну, я так понимаю, что правком к нам пришел из тех давних времен, когда и наши дедушки, и бабушки тоже были в правкомах. А уже студенческое самоуправление, органы студенческого самоуправления, это уже такой более новый формат. И по сути он, ну, как мне кажется, он охватывает более широкие ну, такие спектры студенческие жизни и возможно даже когда-то он будет единственным. Ну я так думаю, посмотрим. Тро, недавно було відносно недавно було прийнято нове положення про студентське самоврядування. От розкажи трошечки більше про його е, саме про процес його прийняття, якісь речі, якими хотіл би поділитися там студентам. ну, нове положення, что могу сказать, оно намного больше, чем старое. Это 100% делали мы его очень долго и мутно. Оно, если взять старое, так, чисто для сравнения старое, у нас было 6 пунктов, 10 страниц. Новое у нас 28 пунктов и около 40 страниц. То есть мы максимально пытались расширить и контр... ну, более конкретизировать какие-то вот положения студенческой жизни, чтобы студент, в конце концов, если у него какие-то были бы вопросы, он смог бы его открыть и получить конкретный ответ. Поэтому оно такое и обширное идея, ну, как бы мы были вынуждены, ну, мы хотели его давно уже сделать, но были вынуждены, нас как бы поторопил новый закон про высшую свиту, который был в июле, да, насколько я помню, выпущен, как это сказать, утвержден. Но ну, форум, да, да. Да. И ну, как бы это заставило нас его все-таки переделать, это положение. Ну, что сказать, было довольно-таки сложно, Сначала мы писали так, как мы считали, ну то есть не, не как мы считали, так как мы видели это, брали положение других вузов, брали опять-таки тот же закон, много советовались и с юристами, и между собой. И где-то вот к Новому году у нас уже появилась какая-то более-менее такая модель. И мы тогда уже собрали студенческий парламент, а выложили его в интернет, мы выложили его на сайт, мы выложили его в группу нашу чтобы студенты могли с ним ознакомиться, ну, сделать какие-то предложения и прийти на парламент, чтобы мы их все как бы, рассмотрели и какие-то приняли, какие-то не приняли. Скажу честно говоря, что я думал, что будет отзывов больше. Но ну, было все-таки тоже достаточно. Мы провели два заседания. Получается, а положение было на протяжении месяца в интернете, то есть довольно длительный период. За это время мы провели два заседания, где все-все-все предложения мы рассматривали, еще, наверное, раз сто переделывали какие-то пункты, что-то добавляли, что-то убирали. После этого была также создана рабочая группа из ректора наших, проректоров, начальников отделов, деканов. И мы тут в ректорате тоже обсудили его опять-таки, что-то посмотрели, где-то посоветовались. И за что я благодарен администрации, это за то, что она дала нам решать все это само. То есть не было такого какого-то анализа, нам сказали четко, вот как хотите, так и делайте. То есть опять-таки, ну, это, это ваше дело, и это ваше положение. спасибо им за это. И уже после этого мы создали, собрали конференцию студентов, которая была собрана уже по новому положению. Я не знаю, думаю, что ну, Вася знаю был присутствовал на ней, насчет тебя не знаю. По сути, как бы эта конференция, она, ну, может быть сказать, еще была не утверждена. Она была новая, это было как эксперимент, мы ну, решили его провести. Ну, честно говоря, он оправдал свои ожидания, потому что пришло много студентов. Но были моменты, конечно, и также негативные в том плане, что студенты думали, что... Как бы, они еще смогут на этой конференции поменять положение, а основная была задача все-таки утвердить, потому что ну, вот полгода, на протяжении которых мы его дорабатывали, они ну, не принимали участие, к сожалению. Но я думаю, что на будущее э, студенты будут более активны в этом плане. Возможно, мы где-то не доработали 100% за счет того, что была, ну, маленькая была информированность. Но со своей стороны я честно говорю, что мы хотели, чтобы максимально студентов как бы, к этому прикоснулись. Ну а получилось как получилось. В итоге мы сначала утвердили положение на ученом совете университета, потом мы создали, это, собрали конференцию, утвердили его там. Были студенты, которые недовольны, но голосование говорит само за себя. Там, по-моему, против было 4 или 5 человек. И после этого вот совсем недавно на конференции трудового коллектива университета мы его утвердили, и тут уже и профессора и академики нас поддержали единогласно, за что им тоже спасибо. И наше положение уже в действии. Ну, добегая до конца, уже цей начальный рейнг, и, відповідно, давай ближе до вашей практической деятельности. Окрім всего, вы еще сказано, что а, <непередливый рейк> сказал, что еще нового было сделано студентским парламентом? Цикаво. За цей за самым uh, Ну, во-первых, я хочу сказать, что, как бы, если быть честным, то начинание мы с нуля. Потому что когда я ну, взял на себя такой груз, ну, назовем это так, я думал, что я буду с этим делать. Потому что не было почти никаких зачатков. И у меня как бы, в моей команде были студенгами только. И со временем мы начали расширяться. Я набрал студентов, которые начали заведовать отделами, которые, у которых были идеи. Это уже не могу сказать, что это мои коллеги, это уже, наверное, мои друзья. И у нас, наша семья, она как бы, уже начала что-то делать для того, чтобы ну, жизнь стала лучше. И что в основном? Ну, было проведено много волонтерских каких-то работ. Проект. Мы у нас мы сделали проект, называется «Арт-терапия». Наши студенты ходят в детские дома, ходят в хосписы, ходят к деткам, у которых... Какие-то умственные ну, проблемы со здоровьем, с физическим тоже. И они вместе рисуют. Я сам ходил, это такие эмоции просто ну, их не передать, потому что они, они, они своеобразные очень, эти дети, но в то же время это дети, и они маленькие, если взрослые, и они это, это рисуют. Очень интересно, я вам тоже советую как-нибудь сходить. И они сейчас регулярно занимаются. Ну, то есть раз в две недели, я думаю, где-то мы ходим арт-терапии потом что еще из такого большого ну это кроме положения кроме конференции много мы проводим разных выставок и наши студенты тоже благодарен им позитивно ну, про это. это выставки или фото выставки или выставки таких последняя наша выставка насколько я помню это была выставки холстов, угу. то есть студенты, ну, большой, большие такие рисунки у них профессиональные, мы тоже их выставляли, показывали, ну, и студенты ходят, смотрят как-то, может быть, Будут учаться, да, да, это или, или присоединяются, или оценивают, что да, вот есть такие таланты у нас в университете, тоже немаловажно. А, и вот на последнем заседании а, нашем мы рассматривали изменения в положении про общежитие, про вот в эти угоды и как студенты будут далее проживать. И еще тоже была такая проделана большая работа. Мы разработали массу предложений по поводу оптимизации учебного процесса. То есть мы посмотрели, это, конечно, в основном были младшие курсы и кафедры, такие как анатомия, английский, Латынь, э, мы посмотрели, как бы можно оптимизировать учебные программы, как можно уменьшить количество часов, посмотрели, как э, учатся за границей, так, посоветовались с другими вузами и, в общем-то, подготовили такой немалый перечень, сколько всего можно сделать у нас в университете, чтобы и преподаватели, и студенты как бы, получали больше удовольствия от учебы. Может быть, какие-то идеи так, ну в основном это э, уменьшение количества учебных часов. У нас э, такая ситуация, особенно на третьем курсе, что э, студенты учатся по 8 часов ежедневно в среднем. Да. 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 если смотреть, э, ну а по закону там не больше, по-моему, 30, а в сумме где-то получилось 36 или, ну то есть идет э, ну, перерасход, так сказать. И также, если посмотреть, что еще столько же где-то от 50% студент должен самостоятельно обработать дома, то мы получаем, что в итоге там остается там 4 -5 часа, 5, ну, то есть очень мало. Поэтому основная работа была направлена на то, чтобы уменьшить это количество часов. Мы посмотрели, на какие предметы, ну, на наш взгляд, студентически где-то можно меньше ходить, а на какие-то больше. То есть, конечно, пострадали социально-гуманитарные дисциплины, скажу сразу, там, философия, политология, э, информатика, по-моему, тоже. И, э, например, э, одно из предложений было, это модуль по анатомии сделать еще один. Типа э, четыре ну, модуля по анатомии? Четыре модуля по анатомии, но там, получается, третий модуль, там, где рассматривается центральная нервная система mm -hmm. и кровоносная, разделить их на два. Это программа а центральная? Да, потому центральная. что и тот, и тот очень тяжелый, и вместе там и по времени тоже выделяется очень мало времени. А программа тема. разделена на два рода, так как и было? Пол, на полтора, да, как и было. А, разного, а, потом по поводу английского мы будем, ну, мы предложили, чтобы был первый курс, ну, чтобы более слабых студентов и более сильных разделить и учить отдельно. Потому что и студенты, которые до этого, например, ну это в основном киевляне, они приходят уже с более сильным английским, они могут свободно разговаривать, и ну, им это легко. А есть студенты, которые никогда английский не учили. вот вообще. Да, да, и, конечно, на их фоне они, ну, на фоне сильных студентов, они много теряют, и в итоге и английский не учат, и тут же и коррупция, и тут же какие-то, наверное, и комплексы, что зачем мне учить этот язык, хотя на самом деле язык нужен, мы это все знаем. Я, честно говоря, больше не помню, так как не я лично занимался этим вопросом. У нас есть Ксюша Фоменко, это вот начальник отдела начальник наукового, которая конкретно, ну уже и больше помнит это все. Но тебе не актуально Мы скоро, я думаю, что мы сможем написать это все и тоже выставить у нас в группе, чтобы лучшие студенты ознакомились. Потому что, я я далеко не все помню, но там круто, и я, честно говоря, так обрадовался, что я уже даже знаю, что на следующий год многие из этих изменений и пожеланий уже будут введены. Ну и в чем я тоже как бы считаю, что есть и наша заслуга тоже. Петро, вот по новому положению, соответственно, будет планироваться наступные выборы а в да? парламент. Расскажи трошки больше про них, когда, что, я ну, по новому положению у нас главу студенческого парламента выбирают весь университет, студ декана, весь факультет и староста общежития, все общежитие. То есть максимально демократизировано. Ну, насколько вы знаете, то староста общежития мы уже начали переизбирать. И вот седьмое общежитие пошло первым. И им за это благодарен, что они так очень организованно его провели. За этим пойдут шестом общежитии, пятое, четвертое, второе, ну то есть все. И я думаю, что уже студ деканов и главу студенческого парламента мы будем выбирать уже осенью, когда придет первый курс, они будут такие свежечки с энтузиазмом, и, соответственно, будет и больше ярко, потому что шестому курсу они уже, по сути, ну, выпустились, я думаю, это им уже не сильно интересно будет и не сильно актуально. И плюс уже сейчас как бы даже не успеем подготовиться. Ну, даже те же кандидаты, это определенная предвыборная кампания, и уже, к сожалению, время поджимает, а сессия уже как бы началась, и экзамены уже сдаются. Поэтому сейчас мы считаем, что это будет неуместно. А в сентябре, я думаю, это будет конец сентября, уже и проведут и выборы главы, и выборы студиканов. Я думаю, что это будет проходить параллельно, и так как, ну, выбирать будут все студенты, мы будем создавать 5, наверное, где-то точек, где там, -то в центральных корпусах, где-то там в Александровской больнице, в каких-то еще больницах, в клиниках, где студенты могут прийти, не отрываясь от пар, проголосовать. И, ну, и я думаю, что ну, глава, который придет, то, наверное, он будет больше и уважаться среди студентов и, наверное, и администрация будет к нему сильнее прислушиваться. ну, чем ко мне, ну, и чем кому-то из деканов. Ну, потому что это будет легитимный глава, и которого выбрали студенты, для того, чтобы он представлял их интересы. Поэтому такая вот ситуация. Не знаю, что я правильно зрозумела, но сказано было на рахунок э, первокурсников. Студенты, да. которые только придут, то первый курс может бунтоваться на посаду? Нет, нет. Есть на главу Студенческого парламента есть только два критерия. Это год работы в студенческом парламенте и э, средний балл у него должен быть не ниже, чем 4.0. Э, по поводу первого наша такая позиция, кстати, когда готовилось положение, тоже было много разговоров по этому поводу, много дискуссий. И все-таки пришли к этому, потому что ну, я могу сказать, что я как когда это все начинал делать, то мне было тяжело очень тяжело и даже при том, что я, ну, немножко знал, как оно до этого. То есть Я уже был знаком со публиканами, я уже имел какое-то хотя бы представление, я уже ну, думал об этом раньше, как оно должно выглядеть на самом деле. А человек, который придет э, с нуля, ну, первокурсник, я думаю, что амбиции это хорошо, но должен быть все-таки опыт какой-то, опыт общения с людьми, э, какие-то знакомства в конце концов. И, э, ну, поэтому это должен, ну, у него должен быть опыт работать. Вот. И первый курс тоже Без проблем, хоть с 1 сентября вступай в студенческий парламент, там, давай быть таким активистом, предлагай, меняй и так далее. Ну, без проблем. И второй критерий это балл 4.0, тоже не менее важный, потому что социальная работа забирает массу времени. И скажу честно, моя учеба немного пострадала благодаря этому. Но все-таки, если ты не успеваешь с учебой, то говорить о социальной работе из не стоит, потому что в первую очередь пришел в университет учиться. Это наша позиция, это, наверное, мои и наши принципы, на которых мы придерживаемся. Патро, ты собираешься голосовать на наступных выборах? Почему-то. Ну, у меня есть причины. Я буду говорить на нашем последнем заседании об этом, которое, кстати, пройдет 4 или 6 июня. Мы еще не определились. И на этом заседании мы будем выбирать, скорее всего, студентов, ну не убирать, а утверждать, студентов, которые будут входить в КТК университета. И второе, это будет отчет за работу за весь год нашего студенческого парламента. Поэтому я хочу и обратиться сейчас к студентам, попросить, чтобы максимальное количество пришло, чтобы все-таки оценили, потому что мы старались и сделали действительно очень много. И поэтому приходите. Будем вас ждать. Вот это рик для тебя. Как он тебя изменил? Скажи? Он меня изменил. Ну, во-первых, это, наверное, самый яркий такой год в моей жизни потому что много таких эмоций было позитивных, многому научился и в плане, и в личном какие-то у меня черты появились, которые даже, которые я в себе даже не догадывался. И познакомился с многими студентами очень, подружился, ну, немножко наработал в себе таких соперников, врагов, но я думаю, что это только как такой хороший индикатор, что все-таки что-то мы делаем правильно и все, что настоящее. Но я же говорю, очень приобрел много друзей, очень таких хороших, надежных, с которыми, знаете, и в разведку можно пойти. А, многому научился и в общении как бы, и со студентами тоже, и в общении с администрацией. Где-то в каких-то моментах переборол себя стал более организованный, хотя тоже хотелось бы еще более, потому что иногда и, ну, и ленись. ну такое бывает. А, ну, в общем-то, все. Наверное, ну, опыт колоссальный. И я понимаю, что вот этот опыт, который мы можем сейчас получить, то мы его не получим больше никогда. Потому что уже потом заканчивается университет, и ты начинаешь со с нуля. То есть ты, тебе надо уже как бы, организовываться себя как врач, как специалист, приходить, ну, ты приходишь на новое место работы. И если вот не иметь какие-то такие организаторские навыки, тут, не знаю, способности, таланты тут у каждого по-своему, но именно навыки и опыт, который можно вот, приобрести, занимаясь такой социальной работой, она, я думаю, что поможет в будущем ну, очень, очень сильно. А, поэтому я советую студентам все-таки вместо учебы, ну не вместо учебы, а и дополнительно находить время и заниматься как бы и совершенствованием себя, и совершенствованием тому, того, что находится вокруг нас. Ну и хотя бы начать с группы, потом может быть на курс. Ну и вот мне как бы такая судьба подарила шанс что-то изменить на уровне университета. Поэтому я не мог его потратить зря. Вже було сказано, що ти не будеш балантуватися да. знову на, на посаду голови з того, Відповідно, Відповідно, тебе з'явиться багато вільного часу, куди ти цей час реалізовувати плани на вибухи. Учому. Виключно на навчання. Да. Так. Да. Я на другому курсі э, успівав, коли я був всього-то ступендиканом, э, я успівав ходити на автокурси, на автошколу, вчити іспанський. Я ходив кожну неділю дежурив сутки. И плюс, у меня учеба была намного выше, чем сейчас. Ну, чем-то приходится жертвовать. То есть, огромного тебе для того, чтобы понять, что нужно сфокусироваться на обучении, Ну, наверное, да. Ну, то есть, не то, чтобы там вот так вот я все бросаю Нет, и так далее. Ну, учеба для меня все-таки приоритетная. Ну, по Пожелания для студентов. Которого... Хочу пожелать ну, счастье, здоровье это само собой. Э, хочу пожелать э, быть настойчивыми, вмыть свою линию. То есть э, и уметь и научиться принимать решения. Э, потому что я как, ну, понял тоже по опыту, что ну, как-то такое немножко может быть поколение мое чуть-чуть инфантильное. И, к сожалению, иногда надо учиться вот принимать решения и в будущем это поможет на все процентов. Не важно какое оно, оно правильное и неправильное. Главное, что ты его принял. Если оно неправильное, ты получил полку, там, опозорился, все что угодно, но ты получил опыт. А если оно правильное, то ты выезжаешь на ну, ступень выше. А это, наверное, ну, как бы для меня ну, в плане расти, развиваться очень важно. Поэтому хочу посоветовать і пожелати студентам ну быть более тверними в своїх решениях. А у нас в студії був голова студентського парламенту Петро Згурський. Ми тобі дякуємо за те, нас, що спасибо. ти завітав до нас, Дякуємо за прекрасну розмову і бажаємо всього найкраще. А ви залишайтеся з нами. Скоро повернемось.